Всем привет! Почему стучит вакуумный насос? На самом деле стучит он потому, что со временем в распредвале вырабатывается, сейчас я вам поставлю вот эта сторона ровная, которая к вакуумному насосу, и на свет вам покажу. Смотрите, видите, какая там борозда, дорога целая. Вот. Потом ровно, потом опять. И в этом месте, где я говорил, что надо фаску снять, там снимаешь края, он, конечно, немножко уходит вовнутрь. Вот, а поэтому он стучит, потому что здесь уже все сработалось. Видите, вот в этом месте. Сверху еще более-менее нормально. Вот, и поэтому приходится менять распредвал. Но здесь вообще вот вовнутрь оно ушло. Вот смотрите, с той стороной, где фаски нету, оно вообще здесь. И так тоже. Вот. Поэтому он стучит, ребята. Сотни тысяч километров — это все-таки сотни тысяч. Какие нюансы? Какие нюансы? Менял распредвал. Какие нюансы? 4 шейки. Вот здесь, здесь и здесь. 4 шейки. Вот эта шейка, которая фиксирует, то есть вот такого движения нету. Вот по этой шейке, ее как бы первую вы немножко подтягиваете. Ну там по очереди все надо подтягивать. Там первая, третья, вторая, четвертая, четвертую, вторую, третью, первую. Постепенно их подтягиваете. Вот здесь, смотрите, под шпонку сделана выемка, но шпонки нету. И на самой шестерне, которая сюда одевается, когда ее сдергиваете, вот это вот место, оно отпечатывается. И вы фломастером просто краской наносите и потом переносите это на шестерню. Хотя можно и не переносить. Вот маленький полумесяц, большой полумесяц, маленький полумесяц, он должен быть параллельно блоку. Вот смотрите, вот так вставляете, ставите на блок. Вот. И получается первый цилиндр, верхняя мертвая точка, закрыто все. Вот он стоит вот так вот. Это стоит на блоке. То есть, в принципе, можно не отмечать. Но я отметил, перенес, как бы, и все получилось. Что еще? Обязательно надо такой вот съемник. Вот такой вот съемник надо обязательно, чтобы шестерню сдернуть. Шестерню отсюда сдернуть. Ну, короче, опять я все на пальцах показываю. Потом скажут, что плохо объяснил, еще чего-то. Я, в общем, сам факт, что вы поняли. Здесь ничего сделать нельзя. Ничего сделать нельзя. Надо только менять распредвал. Не знаю, токарь в центрях не зажмет. Выровнять это никак не выровняешь. То есть, ну, только менять распредвал. Распредвал пришел вот в такой коробке. Вот такая коробка, я не знаю, как он называется. Вот такая вот коробочка. Что они тут пишут? Прайс. Не знаю. Ну, короче, какая-то вот такая коробочка. Вот он пришел. Вот такой коробки распредвал. Стоил он 3300. Volkswagen. Стоил он 3300. Запечатанный внутри в двух целлофанах. Вот эта вот штука где-то около 1000 гривен стоила. Под 1000 гривен этот палец. То есть, чтобы не хотите, чтобы не стучало, вот готовьте примерно. И обязательно надо 2 сальника брать сразу. Они там по 100 рублей, по 100 гривен стоят. 2 сальника слева-справа, они одинаковые размеры. Что слева, что справа одинаковые. Обязательно надо такая вот штука. Это чтобы держать шкив демпферный. Вот сейчас я вам скажу ее размеры. Потому что все показывают. Вот смотрите. У меня получается здесь 67 миллиметров. 67. Вот. Она как раз четко становится туда в демпфер. Здесь у меня это от какого-то гидравлического шланга. Здесь я просто беру на 50 ключ, ставлю и не в рычаг, я трубу подставляю. А можно приварить сюда все что угодно. Но только сначала выставляете верхнюю мертвую точку, потом ставите то, что вы сделаете, да? А потом уже привариваете, смотрите, как вам правильно приварить ключ, в какое место, чтобы был рычаг.
Так, это я вам сказал 67. И здесь, смотрите, этот демпфер. Видите, он 26. 26, но я вот так клином подрезал. Клином, так. Это чтоб шкив открутить. Вот. Ну, головка как раз становится туда, видите. Головка становится и вообще откручивается элементарно. Вот. И еще нужна такая штука. Вот это вот я придерживал. Это шестерня, где со стороны ТНВД. Я шестерню придержал. Вот она. Видите, такая. Сварил эти две штучки. Шестерню придержал. Гайку открутил. Вот. Хотя можно было все снять и наверху сделать. Метки только поставить. Ну, вот такие дела. Все. Еще одну вещь покажу вам. Прислали мне патрубок, смотрите, как он идет. Вот так он идет. Это патрубок радиатора интеркулера, воздушный. Вот так. Украина делает. Стоит он 500 гривен. Стоит он 525 гривен. 525 гривен он стоит. На разборке старый 15-20-летний стоит $50. Вот, поэтому разборка для меня вообще закрыта навсегда. Вот такой вот прислали мне. Потому что у меня вот здесь вот лопнул он. Лопнул в этом месте. Анекдот могу рассказать. Да, едет Илья Муромец по лесу. Едет по лесу. Доезжает до развилки. На развилке стоит камень. На камне написано: налево поедешь, коня потеряешь, прямо поедешь, голову потеряешь, а направо поедешь, пидорасом станешь. Ну что делать, говорит. Коня жалко, такие расстояния тем более, а без головы как? Ну поехал направо, едет. Тут смотрит, Кощей Бессмертный стоит. Возле реки, удочки раскинул, стоит такой, на берегу рыбу ловит. Он говорит, думает, ага, вот оно в чем дело. Спешился. Взял булаву, зашел сзади. Как начал его гасить, этого Кощея, бьет, там уже удочки уплыли, загнал его в воду. Кощеюшка разворачивается, лицо все избитое. Он говорит, Илюшенька, ну как тебя после этого называть? Очень актуальная тема, кстати говоря. Будьте здоровы.